личного риска, может быть, врачи, которые работают, которые будут добровольцами в этой ситуации. И дальше вы должны статистически значимо показать, что те люди, которые получили реальную вакцину, защищены, а те из них, которые получили вакцину, которая почти такая же, но специально сделана так, чтобы она не работала, это очень важный контроль, они не защищены. Ваше ощущение относительно времени и относительно перспектив нашей будущей жизни совместно с COVID-19, с